Джоджо, 5-я часть. Золотой ветер. Озвучка от Хомяка. Георна Гиованна, главный герой, он любит все всякое ввязываться, а теперь он хочет стать гангстером. Этот незнакомец видомиста, у него боязнь на 4, ну и пусть ведь есть триш. А Бакио загрустил, маслину словил, на ранчо немного тупит. А Фуга он бомбит, но и что ведь мы получили лучшего Джобро. Борьба с золотом! Используйте свой стенд, чтобы одолеть врага. Нужно постараться. Так давайте все в бой. Разнесем тебе экран. Ну же так скорее вставай. Хватит по полу сидеть. Надо босса намочить. Бой с золотом!